Очередным моим местом посещения стал лагерь «Костер», который находится вблизи города Стерлитамака. Ранним морозным утром мы с дочкой решили съездить и посмотреть этот лагерь, ну и поснимать, показать вам, что от него осталось, в каком он состоянии. Я думаю, для начала туда маленько углубимся в центр. И потихоньку будем идти. Бассейн, скорее всего, да? Бассейн был. Ну, скорее всего. Угу. Ну, состояние лагеря, я вам скажу, конечно, не очень. То, что я какие фотографии видел, там было много сохраненных корпусов. Нормально виде, куда можно было зайти. В настоящий момент такого нету. Они практически все разбиты, разрушены. Буквально пару зданий, остальное все стоит без крыши. Давай дойдем сначала до конца. И оттуда начнем потихоньку двигаться. Фига себе, дерево сложилось. М? Ну. Это не сломалось, разбирается. Ага. Ну, я видел фотографии 2010 года, там, конечно, он в хорошем состоянии был, более-менее. Ну, прошло, 10 лет. Конечно, все могло измениться. Ну, и вот оно изменилось в лучшую сторону. Так, вот здесь по шиферу аккуратненько, чтобы лишний... выйдем на травку. Чтобы лишний шум не создавать. Идем отсюда. Честно говоря, у меня уже нос замерз. Но у меня тоже маленько подзамерзнул. Не знаю. Доброго? Да. Смотри, аккуратно, полы разбиты. Здесь, в принципе, да. А, Полин, там с той стороны такой же вход. А? Что говоришь? Да. Я говорю, типа, я посмотрю. Да то. О, розетка есть. Розетка где? Вон она, только оторванная, мне кажется. Пусть оторваны, да? И А так вот уже смотри, света нет. Пошли, другой терзай. Пойдем дальше. Какой дальше? Налево. Вон там тоже какие-то здания есть. Ну да. Ну, вообще на территории лагеря очень много строений, как кирпичных, так и деревянных. Пойдем туда. Пошли сюда.
Да там, на паровоз едет. Сейчас посмотрю. Тут такая же комната, как здесь, наверное. Сейчас посмотрю. Да. Аккуратно, где-то гвоздь был. Где-то гвоздь был. Угу. Сейчас. Это уже не прикольно. Вот я, то, что я видел фотографии, вот, там был намного бодрее. Вот это какой-то отдельно, да? Вот. Кто, наверное, плохо себя вел, сюда вот заводили, здесь находился. Да? А дальше, да? Что у нас? Там, по-моему, мне кажется, больше даже машины большие ездят. Так, вот здесь вот не лази. Все аккуратно. Нет, ты не лезь. Я аккуратно пройду. Я тут. Нет, нет, я там посмотрел, зашел и ушел тут. Это то же самое, что мы здесь видели. Ну да. Я маленького роста. Угу, тихо. Да, мы сейчас к ним подойдем. Сейчас к ним подойдем. Что-то от него вообще ничего не осталось. Угу. Там делать, по-моему, нечего. А доски? Нет, они, кстати, не сгнившие еще. Значит, нормальные. Достраивали. Разбирают его. Там коты. Где? Ну да, коты. Черно-белый кот. Где? Вот если пройти дальше, там увидишь, там черно-белый кот попадет. В этот момент дочка увидела котов. Вот, я их не увидал. Мы обошли посмотреть, но не увидели больше их. Это стало маленько жутко даже. Может, ты гонишь? Так, нам надо как-то вот сюда. Проходи по дороге, направо идем. А? Тут машинка тоже вижу. Дорожки в лагере в неплохом состоянии сохранились. Прям заметно видно. Можно нормально по ним ходить. Вот, наконец-то мы нашли достопримечательность данного лагеря. Скульптура мальчика и девочки, держащего на руках голубя. Скульптура. Из того, что тут более-менее ценно что-то осталось, да? Да. Единственное, что осталось-то. А еще должна была быть тетка с головой. Головой? Ну да. Когда вот так обойдем. Где тут заходили? А, мы здесь не были, да? Почему с головой? Да, сюда. Ну вот четко я с головой фото мы так и не нашли. Это еще одна скульптура данного лагеря. На фотографии 2010 года она есть. Сейчас мы ее не увидели. С головой. Там мы были, вот в этом не были. Здесь делать нечего, все разрушено. Какой-то постамент. Вот я тоже так думаю. Сломали, наверное. Сломали. Угу. Смотри, аккуратно, гвозди.
гвозди. Хотелось бы, конечно, услышать в комментариях стерлитамаковцев, которые отдыхали в этом лагере. Ну, то есть описать хотя бы, что за корпуса были, много ли детей отдыхало, вообще в целом, что был за лагерь. Все просто разрушено. Сейчас откуда пойдем? Оттуда. Нормальная дороги. Я поснимала, что у вас слева сверху. Не видно просто. Закрывал будет. Угу. А вот этот вид мне напомнил такую же картину в лагере «Орленок» под Салаватом. Там тоже дерево упало на корпус и сломало его. Все разбито. Прям вообще. Я что-то думал, он поцелее будет немножко лагерь, что вообще прям в хлам. Знаешь, такое чувство, как будто на кирпич разбирают. Сложно аккуратно кирпич очищить. Вот здесь можно зайти. Ну да, сейчас посмотрим. Общий вид. Еще он закрыто, видишь? Закрыто. Я думаю, не стоит. А? Давай посмотрим. Вот в этом корпусе мы обнаружили две двери, которые были закрыты на замок. То есть говорит о том, что не совсем заброшенный лагерь. Но здесь я бы не советовал бы ходить. Ну, правильно. Значит, не заброшено. Нет, там просто... Да не было такого. Там вон окно же. Это типа чердака. И стоит сказать, что когда мы подъезжали к лагерю, там видно, что стоит дом жилой, потому что из него шел дым из трубы, вот, стояла рядом машина, и видно, что кто-то там обитает, возможно, сторож, охранник. То есть лагерь не просто как бы заброшен, а за ним все равно наблюдают. Здесь видел меня. Там. Я в пальце. Замерзли? Эх ты. Идем-ка туда сходим. Еще два здания есть. О, видишь, постройку. ТЭЦ. ТЭЦ-ка получается. Вот на этом корпусе мы увидели надпись ТЭЦ и 1960. Возможно, основание лагеря и то, что лагерь принадлежал ТЭЦ. Ну, если вдруг я не прав, поправьте меня в комментариях. Я так поняла, забыл. Идем вот так пройдемся, посмотрим. Если ничего такого не будет, то на выход. Нет, а вы только позвонили. Там кое-что было. Аккуратно. Ау. Береги глаза. А, ну это вот, наверное, эти, вот эти, наверное, заброшенные. Дорога-то есть нормально, нет? Очень много вот этих мелких растений, этих деревьев, и ихними ветками можно очень смело глаза повредить. Поэтому надо соблюдать аккуратность. Это туалет.
Вот это видишь? Это, сука, реально что туалет, ё-моё. Туалет? Вот это да. Нет, где говорим, стеклянный. Ну, судя по всему, не особо заброшено, да? Ладно, идем. Здесь проходи. Аккуратненько. Подожди. Давай сюда будем выдвигаться, в эту сторону. Пойдем дальше. Чего? Аккуратней. Здесь аккуратно. Так, нормально сюда. Вот выйдем, где мы проходили с тобой, да? А то что-то... Ну... Столбики явно остались от забора, который был, потому что, видимо, он был металлическим, его, наверное, по-любому уже попилили на металл, вот только кирпичные столбы и остались. Вторую шахту, да? Что? Фотографию вторую шахту видел? Видел, да. Она была тут на фоне чего-то? Блин, там фон не поймешь. Тихо. Там везде фон одинаковый. Че, как ноги? Ноги как? Ноги, как говорю. Ну, нормально. Нормально? Точно? Это какая-то птичка. Да нет. Вон там что-то липучее здесь. Ну чё, все? Посмотрели? А? Да я думал, она поцелее все будет. Че говоришь? Ну, я не вижу здесь смысла что-то заходить. Видишь, он что такой весь погнивший и, блин, кривой уже стоит. Весь он деревянный вообще. Как видно, над входом в лагерь нету надписи «Костер», которая была на фотографии. Ну, фото была сделана в 2010 году, прошло 10 лет. Само собой, конечно, ее благополучно спилили на металл. Последним местом, которое мы решили посетить в данном лагере, стала столовая. Она находится прямо на входе в лагерь. Вот. И когда мы в нее вошли, увидели, что там хранится сено. То есть еще раз доказывает, что домик, находящийся рядом с лагерем, эксплуатируется, и он реально жилой. Вот. И, собственно, учитывая, что там хранят сено, то значит... Да здесь нет, пойдем на обратно. Это, по-моему, одна из самых ценных. Ну, собака появилась. Рядышком, кстати. За мной идем. Вот такую прогулку мы совершили по заброшенному лагерю «Костер». Если вам понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока! Иди в машину садись.